Друзья, всем привет! Вы на канале Советы для дома, и в этом видео я хочу с вами поделиться очень классным советом, как очистить сковороду от нагара и жира. Для очистки сковороды нам потребуется всего 1 стакан сухих ингредиентов, они доступные, натуральные, и думаю, многие хозяйки про них слышали. Сковородка – это незаменимая помощница на кухне, что-то пожарить, что-то потушить, но, к сожалению, даже если ее хорошо мыть после готовки, масло и жирные брызги намертво прилипают к дну и к стенкам. Вот такая у меня сковородка. Дно, как видите, все в нагаре. Бока у сковородки черные, поэтому тут загрязнения не сильно видны, но они есть. Способ, который я сейчас покажу, подходит для очистки сковородок с антипригарным покрытием. У меня, как видите, антипригарное покрытие у сковородки уже испорчено, но если вы захотите попробовать такой способ чистки, знайте, что его можно использовать для чистки современных сковородок. Отмывать сковородку мы будем способом варки, поэтому, чтобы не испортить антипригарное покрытие внутри сковородки, нужно будет придерживаться нескольких правил, о которых я обязательно расскажу. Итак, первое, с чего следует начать, это найти подходящую емкость, куда поместится сковородка. Я взяла вот такой эмалированный таз, он достаточно большой, и в него моя сковородка полностью помещается. Если обычную посуду и кастрюли во время кипячения нужно полностью погружать в чистящий состав, то сковородку с антипригарным покрытием кипятить можно только снаружи, потому что если чистящий раствор попадет внутрь, антипригарное покрытие будет испорчено. Соответственно, если я буду кипятить сковородку в таком виде, то верхняя ее часть останется грязная, потому что налить воды выше вот этого уровня я не смогу. Выход из этой ситуации очень простой. Чтобы сковородка легла в таз ровно, а не под углом, и дно равномерно прокипятилось, все, что вам нужно сделать, это открутить ручку. Почему я вообще решила показать этот способ чистки? Потому что такие сковородки эффективно почистить от нагара можно только по горячему средствам для чистки духовок. Обычно эти средства очень агрессивные, а при контакте с горячей поверхностью еще и пары будут выделяться, которыми точно дышать не рекомендуется. Соответственно, людям с аллергией или тем, кто не переносит едкий запах покупной химии, такой способ чистки не подойдет. Но тот вариант очистки, который покажу сейчас я, полностью натуральный и безвредный. Ручка, смотрите, тоже вся в жире, ее тоже почистим. Сковородку подготовили. Теперь отмеряем ингредиенты, которые будем использовать для чистки. В первый стакан насыпьте кальцинированную соду, а во второй горчичный порошок. Кальцинированную соду я покупала в отделе с порошками, а горчичный порошок в аптеке. Итого у нас получается полстакана горчичного порошка и полстакана соды. Ставлю таз со сковородкой на плиту, и теперь нужно отмерить количество воды. Я наливаю в таз сразу горячую воду, чтобы не ждать, пока она закипит. Смотрите, воды нужно не долить до верха примерно на 1 сантиметр, потому что мы еще насыпем ингредиенты, плюс она будет кипеть, а нам не нужно, чтобы чистящий раствор попадал внутрь сковороды. Я включила газ, теперь высыпаю в воду соду. Если есть комочки, то их лучше раздавить. Дальше добавляю горчичный порошок. И теперь весь этот чистящий раствор нужно хорошо перемешать. Чтобы сковорода не перегревалась и не плавала совсем на поверхности, в нее нужно налить горячую воду. Не холодную, а именно горячую, чтобы не было резкого перепада температур, потому что мы опускаем сковороду в таз с горячим раствором. Все готово. Сковородка в растворе плавает. В процессе варки вода будет выкипать, поэтому и в сковородку, и в таз воду нужно будет подливать. Полчаса у меня уже прошло. Чистящий раствор кипит. Я, кстати, уменьшила газ до среднего. Сейчас буду доставать сковородку и начинать чистку. Аккуратно достаю сковородку и выливаю из нее воду. В раствор опускаю ручку. Пока буду чистить сковородку, она будет кипеть, и потом ее можно будет легко отмыть. Для очистки я буду использовать вот такой скребок, похожий на обратную сторону губки, и нож.
слегка поддеваю, и смотрите, как легко счищается нагар. Он стал как мягкое масло. Очень легко отходит. Здесь главное попасть вот в эти углубления, которые идут по кругу. Сковородка уже практически чистая. Потратила я на ее очистку 3 минуты. Сейчас домою бока, дочищу несколько черных точек, которые остались на дне, и будем оценивать результат. Итак, давайте смотреть результат. Внутри сковородка какая была, такая и осталась. Так что за антипригарное покрытие можете не переживать. Этот способ для него не вреден. Ручку я уже назад прикрутила. Она была жирная и очень легко очистилась. И теперь смотрите на дно. Оно практически идеально очистилось. При этом я потратила минимальное количество времени и усилий. Давайте напомню, как сковорода выглядела до чистки. И вот такое после. Результат потрясающий. Пробуйте такой способ, если хотите очистить свои сковородки от нагара, чтобы они снова блестели. Если этот совет вам понравился, ставьте лайк под видео и подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр, до встречи в других видео.